Здравствуйте, Алена Сергеевна. Здравствуйте. Давайте поговорим о храпе у ребенка. Что должно насторожить? Возникновение храпа у ребенка должно насторожить родителя в любом случае, потому что храп – это симптом обструкции дыхательных путей. Храпящее дыхание является одним из симптомов синдрома обструктивного апноэ сна. Как правило, такой храп сопровождается кратковременными остановками дыхания во сне, что чревато гипоксией головного мозга, неврологическими различными нарушениями, отставанием в росте, развитии у ребенка, что требует дальнейшего лечения не только у врача, но и других специалистов. То есть храп у ребенка – это очень такая серьезная проблема, которую нельзя игнорировать и нужно срочно лечить у врача. Да, если храп вызван острым насморком, то после того, как мы полечим острый насморк, храп проходит, то это ничего страшного. Если же насморк у ребенка прошел, но храп остается, это является грозным симптомом и требует незамедлительно обратиться к врачу. Чтобы в дальнейшем не лечиться у невролога, эндокринолога, здоровье вашего ребенка в ваших руках. А что за лечение храпа у ребенка? Если храп вызван острым насморком, мы лечим острый насморк. Также, если храп вызван такими причинами, как острый аденоидит или хронический аденоидит, здесь лечение уже более длительное, иногда даже требует оперативного лечения. То есть храп сам по себе довольно серьезный симптом, который при каких-то серьезных заболеваниях требует даже операции. Да, требует операции, потому что такое заболевание, как гипертрофия или увеличение аденоидов, оно не проходит при лечении какими-то препаратами. Но оставлять ребенка без лечения храпа ни в коем случае нельзя. Огромное спасибо, Алена Сергеевна. Всего доброго. Будьте здоровы. До свидания. До новых встреч.